И упражнений профилактика, лечение, блоки, зажимы, поясница, позвоночник. Сегодня четвертое, пятое. Птица пьет воду, и тигр возвращается в горы. Итак, мы определили глубину, нашли свои блоки, зажимы. Верхняя, средняя, нижняя застава, колени, ступни. Еще раз напомню. Руки на бедра, отпускаем голову и тихонько вдоль тела начинаем опускаться так, чтобы поясница и туловище не уходило вперед. То есть найти свою глубину. Так, шея, грудной отдел, поясница, бедра, колени. Коснулись ступней, прекрасно. Положили руки на